Когда японская студентка Сирина во время отдыха на острове Исигаки, префектура Окинава, случайно потеряла фотокамеру, она не могла даже представить, что через 2 года пропажа найдется, правда совсем в другой стране и за сотни километров от этого места. Со слов девушки, я ныряла с аквалангом и потеряла свой фотоаппарат после того, как у одного из моих знакомых закончился кислород и ему потребовалась моя помощь. Это было в 2015 году, и когда она выпустила фотоаппарат из рук, она была уверена, что больше никогда его не увидит. Но, как выяснится позже, камера, находившаяся в водонепроницаемом чехле, отправилась в собственное путешествие. Она преодолела нереальное расстояние в несколько сотен километров и в итоге оказалась на пляже Тайваня. Именно там нечто похожее на камень нашли ученики начальной школы, пришедшие навести порядок. Чехол фотоаппарата был полностью покрыт морскими наростами и ракушками. Фотокамеру обнаружил 11-летний мальчик, рассказала учительница Парк Ли. Мы сначала подумали, что она сломана, но затем случайно удалось отломить один из наростов на чехле, за которым мы увидели кнопку для открытия камеры. За время нахождения в море внутрь чехла не попало ни капли воды, и камера внутри идеально сохранилась. Еще удивительно то, что один из мальчиков нажал кнопку включения, и выяснилось, что в фотоаппарате по-прежнему оставался заряд. Вернувшись в школу, Ли и ее ученики обсудили, как поступить с находкой. Некоторые дети считали, что мы заслужили камеру и можем оставить ее себе. Другие предложили попробовать найти владельца. В итоге мы все начали думать, как это лучше всего сделать. Ли сказала, что поначалу у них были сомнения в том, можно ли посмотреть фотографии в фотоаппарате и разместить их в интернете. Но это показалось лучшим способом найти владельца. Некоторые фотографии были сделаны в Японии, что натолкнуло на мысль о том, что владелец камеры японец. Поэтому сообщения в Facebook были на 2 языках, китайском и японском. На удивление, за один день сообщением поделилось более 10 тысяч человек, и в итоге его прочитала Сирина. Мне так повезло, и я очень счастлива, что благодаря этой чудесной возможности я испытала доброту людей в моей жизни. Эти фотографии напоминают мне о значимых моментах прошлого. Они заставили меня пережить их заново, рассказала девушка. Она говорит, что летом планирует посетить Тайвань, чтобы отблагодарить учителя и школьников, после чего забрать свою пропажу. Вот такая нереальная история путешествия одной маленькой камеры длиной в несколько лет и несколько сотен километров. Пишите свои комментарии, как вы считаете, сколько еще лет могла путешествовать эта камера в океане, и были ли у вас случаи, когда вещи находились неожиданно и в самых необыкновенных местах. Также не забывайте ставить лайк, если вам понравилось это видео, и подписываться на канал, где еще будет много интересного.